Не, а что, боком он не может брать? А? Боком он не может подходить? Так проще. Что проще? Проще? Ну да, у него нету много движений. Нет, ты не сможешь загружать. Работали на два фаля, да. Мы поднять его работали на два Ты не сможешь загружать. И... Вот он берет и так. Достаточно палец. Ничего не спалит и достаточно. Мне только до этого.